Всем привет и подписывайтесь на Леди Баг. У нее 38 подписчиков. И у нее 3 видео. Вот первое ее видео. Давайте назад сделаем. Дальше второе видео. И вот клип. Меня зовут Маринет. Я Леди Баг. Я тоже, кстати, для нее сделала кое-какую сюрприз. Она увидит его. Но это мой маленький Я секрет. Леди Баг. Короче, заходите на ее страничку. Накрыла тьмой. Заходите на ее страничку. Леди Баг называется. Желаю ей очень много подписчиков. Вот и все. Вот, всем привет. Еще подписывайтесь на Ульяна. Подписывайтесь на Ульяна на Ульяна Пиквина. У нее одно видео. Клип Леди Баг. Песня Лободы. Мне нравится. Ну вот и первый клип. Как вам? Я такой сделала экран маленький. Супер. Глазами прямо в пропасть между нами и покорно из до дна. В чем, скажи, моя вина? Кто же мы теперь друг другу? Лозунги и все по кругу. Притворяюсь, будто я больше не люблю тебя. Вот и все. Я желаю ей много подписчиков. Всем привет снова. И вот еще пиар. Пригес Дреминг. Ну, короче, у нее канал не по-русски называется. И у нее 1, 2, 3, 4, 5, 6. По-моему, 6 видео, да? Вот это ее все видео. О, да у нее тут много. Ух ты. Едет по Билли Айлик. Едет по Саше Спилберг. Я ежик. Еще один. Едет по... Так. Мы посмотрим. У нее только отложил какое-нибудь видео. Или 2 даже. Боже мой! Выиграй свинью! Извините. Тот, кто угадает вес свиньи, заберет ее домой. Интересно очень. Я видела эту серию. Верю, и пускай льется вино, я с тобой, мне все равно, милая, все решено наперед, и я знаю исход. Класс, мне нравится. Сердцеедка. Круто. Я тоже сделала Сашу Аленку сердцеедка. Вот. Желаю ей много подписчиков. И все, пиары за